Он пролетел, прям я думала, увижу в окно, пролетел и выбух, люстра затряслась. Потом увидела дым, пока собралась, пока внуки и дети, и пришла посмотреть, может помощь нужна. Тяжело, простите. Люди уехали на, на начале войны с двумя детками, с двумя стариками выехали. Вы Ви поддерживаете связь с этими соседями? Поддерживаем, Им уже сообщили, что хаты нет. Люди сделали ремонт, все, жить собирались. Сьогодні ворог після ракетних ударів о 8 годині 28 хвилин, завдав удари безпілотниками типу шахет. Сталося влучання в приватний житловий будинок. На щастя, в цьому будинку на, на момент влучання ніхто не знаходився. Постраждалих за даною адресою не маємо.